Добрый день. Сегодня в гостях у апострофа директор военных программ Центра Разумкова Николай Снегуровский. Николай, Добрый день. здравствуйте. Сегодня будем говорить в первую очередь о Азовском море, все, что там происходит. Вот Украина продолжает подсчитывать суда, которые задерживает ФСБ в Азовском море. Меняет как-то с момента первого задержания Россия как-то свою модель поведения там? Ну, если говорить об изменениях, то только наращивает вот эту напряженность и, скажем, подчеркивает, причем демонстративно подчеркивает свое верховенство в этом регионе. Тут дело в том, что Украина сама дала в руки России такой шанс, когда в 2003 году мы подписали соглашение о том, что Азовское море является открытым, вернее, внутренним морем. Ну, теперь, в соответствии со всеми правилами морского права, Россия распоряжается этим внутренним своим, она считает его своим морем, и считает, что если ей не оказывается на нее давление, не оказывается сопротивление, то она может делать все, что хочет. Это еще раз подчеркивает, даже вот на маленьком таком примере, это подчеркивает о том, что с Путиным нельзя вести, скажем, разговоры типа «ну, пожалуйста», «ну, Владимир», «ну, вот, веди себя хорошо». Это не проходит, только сила. Мгм. Но если раньше они задерживали украинские суда, то сейчас и иностранные. И говорят, что как бы юридически они имеют право не то что даже задерживать, а как бы проверять какие-то документы и так далее. Якобы у них такое юридическое право есть. Но все-таки какова конечная цель? Одни эксперты говорят, что это захват Азовского моря, вторые говорят, что ослабление экономической зоны вот этого региона Украины. Ну, и то, и другое. То есть, в принципе, я еще раз говорю, Путин подчеркивает, что он там хозяин, это раз. Во-вторых, естественно, это ведет к банкротству украинских портов и предприятий, которые находятся там и работают на экспорт через эти порты. Поэтому тут, в общем-то, все понятно. Мгм. Вот по последней Дело в том, информации. что все это потом выльется еще и в Черное море. То есть здесь на Азовском они отработают эту модель, а потом дальше. Говорят, что модель захвата Азовского моря чем-то похожа на тактику с Крымом. Все так постепенно, постепенно. Ну, в принципе, понимаете, Путин работает, я не знаю, какой он стратег, но он достаточно хороший тактик. То есть он использует силу в той мере, в которой она нужна сегодня, в этой ситуации. То есть нет необходимости, скажем, задействования большего количества сил, вооруженных сил, там, пограничников и так далее. Обходится вот тем, что есть. Будет ситуация развиваться дальше, будет обострение, будет привлечение дополнительных сил. Я в этом даже не сомневаюсь. Что Украина сейчас конкретно может сделать? Ну, сделать она может очень мало. Она может только работать, скажем так, в юридической плоскости. Это денонсировать вот то соглашение 2003 года. И, в общем-то, обратиться в международную организацию, в морскую организацию, с тем, чтобы они потребовали от России выполнения всех этих правил. С соответствующей доказательной базой, естественно. Доказательная база должна быть, чтобы комар носа не подточил. Потому что в такие серьезные организации надо, в конце концов, это какие-то судебные процессы, возможны дальнейшие санкции. Мгм. Тем более, что поводов для санкций уже сейчас есть. Почему? Потому что Россия использует, скажем, порты Кавказа, свои порты Кавказа для, скажем, обеспечения и Крыма, и перемещения всех этих грузов. То есть к ним уже могут быть применены санкции. А вот этот договор о сотрудничестве, его нужно разорвать, чтобы обратиться в суд, потому что там же не указана вот демаркация границ, собственно, из-за чего все, насколько я понимаю, проблемы. Демаркацию границ Россия специально задерживала, чтобы об этом даже и не звучало. Но само, скажем, положение о том, что Азовское море является внутренним морем, дает карт-бланш России в том, что она может использовать свои суда, свои пограничные, в том числе суда, военные суда, в любой точке Азовского моря. То есть там нет такого уже понятия, как 12-мильная зона, там особая экономическая зона и так далее, и так далее. То есть если это внутреннее море России и Украины, то... То есть эти правовые, скажем так, ограничители, они снимаются.
Вот именно для этого необходимо это соглашение денонсировать. Мгм. А как возможно провести демаркацию все-таки Вот границ? это сложный процесс, это двусторонний процесс, хотя были случаи, когда страны, например, в одностороннем порядке, если вторая сторона не идет на то, чтобы там делимитировать или демаркировать границу, но демаркировать границу в море, это буйки там не поставишь. То есть хотя бы делимитировать границу. Идут в одностороннем порядке. Вот по последней информации, собственно, о чем мы уже говорили, из-за задержания иностранные суда начинают пересматривать свою логистику, чтобы не заходить в порты Мариуполя и Бердянска. И вот это создает экономические проблемы для этих регионов. И вот спикер Госпогранслужбы Олег Слободян сказал, что РФ создает предпосылки для некоторых вот отрицательных последствий в этих городах, и там уже появляются люди, которые провоцируют конфликты внутри региона. К чем вот может вылиться для этого региона в конечном счете вся эта ситуация? Ну, Не в только принципе, я еще раз говорю, что Путин, он такой достаточно хороший, скажем так, тактик, и спецслужбы, которые работают на Кремль, у них достаточно хорошая школа. И вся вот эта вот технология, она достаточно, не то что проста, она уже отработана множество количества раз. То есть сначала, скажем, валится экономика, обвал экономики в стране, в отдельном регионе, отдельных предприятий, она ведет к тому, что люди теряют работу. Люди теряют работу, значит, они теряют источники дохода. И мне не на что содержать семью, и мне на что кормить там своих ближних. Это, естественно, вызывает недовольство и социальный бунт. А это дестабилизация ситуации или в стране, или в регионе. Или то, и другое. Вот это технология. Поэтому тут просто это необходимо видеть и каким-то образом ставить какие-то предохранители. А на самом деле, вот то, что вы говорите, это на самом деле банкротство просто украинских портов и предприятий, которые там работают. А может ли Украина вот обеспечить военное сопровождение судов в Азовское море? Ну, силенки у нас, в общем-то, несоизмеримые. То есть то количество катеров, которые есть, их хватает на патрулирование, скажем, на прибрежной зоны. И на большее, скажем, кроме как вот береговая охрана, береговая оборона, у нас сил не хватает. А обратиться к нашим западным партнерам, нашим союзникам? Ну, наши союзники вот обещают нам 2 катера, которые до сих пор уже, по-моему, года 3, наверное, мы не можем поставить в Украину. У нас, дело в том, что у нас свой ОПК способен и есть, скажем, наработки, которые могут пойти в войска. То есть, когда вот мне часто говорят, что вот, смотрите, сколько у нас новых появилось образцов вооружения, вот принято на вооружение то-то, принято на вооружение то-то, я похлопал в ладоши, когда бы все это было оплачено поставками в войсках. То есть, когда бы все эти, скажем, образцы оказались не на вооружении, а в штате каких-то конкретных частей соединений. На это нужны деньги. Поскольку денег не хватает, то мы пока можем... А подсчитано, сколько денег примерно нужно? Ой, ну, по очень таким осторожным оценкам, по, скажем так, сравнительным характеристикам тех стран, соизмеримых с, например, Польшей, сколько необходимо для содержания, развития армии, которая вот по качественным и количественным показателям соответствует стандартам НАТО, это где-то, вот на содержание вооруженных сил, это где-то 275 миллиардов. 275 миллиардов. Из них где-то порядка 55-60 миллиардов необходимо тратить на вооружение. Ну, исходя из того, что там 50% на армию, 20% на вооружение там, и так далее, вот, по тем стандартам. Это возможно тогда, когда украинский ВВП выйдет на уровень где-то 9 триллионов гривен. Сейчас мы имеем, по-моему, где-то 340 миллиардов долларов. Поэтому, это где-то лет на 20-30. Вопрос-то в том, что все это прекрасно понимают. И все прекрасно понимают, что вот сейчас и все вот сразу, все результаты, которые мы хотим, мы не получим. То есть необходимо, вот почему и говорят, что необходима стратегия. Стратегия – это пошаговое достижение какой-то цели. Вот эти шаги должны видеть все.
И все оценивают результаты на каждом шаге. Только тогда появится доверие, только тогда появятся сами результаты. Только тогда можно будет проверить, скажем, сколько средств я израсходовал, сколько мог израсходовать, и рационально я расходую средства. Иначе никак. Иначе нам постоянно говорят, что вот мы хорошие, мы вот хотим, а хотелки все заканчиваются тем, что кто-то получил миллиарды, а кто-то не получил ничего. Ну вот основная цель, о которой мы как бы слышим, и, наверное, это единственное, да, закончить войну на Донбассе, вернуть наши территории под контроль Украины. Но это такая огромная, большая цель. А есть какие вот краткосрочные у Украины сейчас цели? Почему не стоит цель навести порядок в Азовском море? Почему не стоит там цель, чтобы украинские военные получили всю необходимую там военную помощь, финансирование и так далее? Какие? Не, ну почему? Такие промежуточные задачи стоят. И, скажем, в меру возможности они выполняются. То есть в Азовском море не делается ничего не потому, что, скажем, мы не хотим, а потому что мы на сегодня пока ничего не можем сделать. То есть пока мы не денонсируем эту угоду, соглашение от 2003 года, мы не вправе обращаться ни в какие международные организации. Ну, а начался уже этап этой разорвания, да? Не, ну пока на политическом уровне думают, принимать такое решение или не принимать такое решение. Вот эта бюрократическая наша машина, она так долго проворачивается, что деваться некуда. Стоит вопрос о том, чтобы, да, предоставлять Украине военную помощь иностранную, о чем мы говорили. Этот процесс идет. И процесс идет, ну, скажем, не такими быстрыми темпами, как нам хотелось бы, но идет. То есть большего мы требовать от, скажем, тех, кто дарит нам коня и смотреть еще в зубы этому коню, как-то не принято. Хотя такие шаги делаются, чтобы ускорить. И тут необходимо понять, что они же не просто дают нам помощь, они дают нам помощь в расчете на то, что Украина на самом деле будет двигаться по пути реформ. Просто насыщать Украину оружием никто не станет. То есть они должны быть уверены в продвижении Украины вперед. Необходимо показывать этим результаты. Вот за этим все дело стоит. То есть не за политическим согласием, скажем, наших западных партнеров тоже. Почему? Потому что долгое время в рамках вот этих инструментов экспортного контроля есть такой кодекс поведения ЕС по вопросам, по военно-политическим вопросам экспортного контроля, где есть такой критерий, по-моему, 8-й, который говорит о том, что необходимо удерживаться от поставок дестабилизирующего потенциала, а именно вооружения, военной техники, боеприпасов, зоны конфликтов. И вот под этим соусом нам они и до сих пор и не давали этих средств. А раньше не давали. Почему? Потому что мы были как бы придатком России. И все считали, многие вообще считали Украину что-то вот не то что рядом, а внутри России. И поэтому не хотели просто усиливать своего противника. Поэтому критические технологии нам были обрублены. Возможность поставки, скажем, какого-то нового станочного оборудования, которое позволяло бы нам сделать рывок в области оборонной промышленности, нам тоже были обрублены. Вот сейчас это положение потихонечку меняется в лучшую сторону. То есть нам уже первые были поставки, скажем, летального оружия со стороны США. Они не супер, скажем, влияют на нашу обороноспособность, но это прорыв в области поставок вооружения. То есть уже никто не скажет, что летальное оружие нам не поставляют. Канада рассматривает уже вот эти вопросы. То есть многие страны нам уже поставляли, и Польша, и Литва, например. Ну, правда, старое вооружение, но тем не менее, оно необходимо на линии соприкосновения в зоне конфликта. Поэтому процесс идет. Да, еще к этому мы вернемся. Хочу еще уточнить за Азовское море. Вот насколько была целесообразна идея с минированием вот отдельных участков Азовского моря? От нее отказались, насколько я знаю, по последним данным? Я не знаю, у кого эта идея вообще могла в голове появиться. Дело в том, что Украина является членом конвенции по запрещению противопехотных мин, но там сейчас более широкий процесс идет. Вообще минирование территорий, которыми пользуются, например, гражданские, считается в мире вообще недопустимым. Поэтому я не знаю, кому такое в голову приходит. Это дополнительные поводы для того, чтобы критиковали Украину как, не знаю, невменяемое государство. Не то, что не состоявшееся, но невменяемое. И слава богу, такое решение на государственном, на официальном уровне не принято.
Ну, вбрасывать такие идеи, конечно, можно там марсиан призвать. Ну, кстати говоря, очень многие, например, уже начинают измерять расстояние до Марса. Потому что Где, в Украине? других вариантов уже нет. Ну, я имею в виду вариантов разрешения конфликта. А, Это шутка. Николай. Анекдот такой есть.